последний, исключительно тебе. Я хочу быть ребенком, наивным и смелым, ничего не бояться и верить в добро. Я бы снова писала по черному белым. 2 + 2, но 4, конечно, равно. Я, конечно, боялась бы в школу письменки. И, конечно, бежала бы первой звонка. С каждых чашек молочных спевала бы пенки. И не знала бы вовсе, что значит тоска. Я боялась бы папу и маму, наверное. Я боялась бы поздно вернуться домой. Мне казалось бы, все в этой жизни бессмертным. И ничто не тревожило в детский покой. Я хотела бы плакать от ссадины шишек и не плакать от горя ушедших людей. Я бы всякой любви целовала к мальчишек. Я бы ребенком была среди этих детей. Я любила бы все, не боясь ошибиться. Я бы каждое утро спешила гулять. Вот бы в мире детей мне опять очутиться. На денек, на недельку, на минуточек 5. Но, похоже, я выросла. Стала огромной, беззащитной, но доброй, хорошей и злой. И домашней я стала, и стала бездомной, и тяжелой я стала, и стала простой. Спасибо.